Просим взять ситуацию под личный контроль. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, что таджики требуют от президента. Подписывайтесь на наши обновления и будете в курсе всех последних и важных событий. Представители группы 44 выпустили очередное обращение. На этот раз оно было адресовано президенту страны Эмомали Рахмону. В нем они также говорят о попытках силовиков и местных органов власти нарушить мир и стабильность в области и в стране в целом и призывают главу государства взять ситуацию под личный контроль. Видеообращение активистов было опубликовано 16 января на YouTube. הנוהיהוי בנות המוכתור כוסון בדרשון הסנהוי ביסטופנג'ום טו ביסטושתומה נויה ברסול דוזו וביסטויק בו היס מס'וליت بلند شهروندی با طلبات نمایندگان رسمی حکومت جمهوری تاجیکستان و مردم جمع در میدان اسماعیل ساموئی شهر خارو. Представляя себя, они отмечают, что в чувствительные моменты для жителей Хорога в области в целом, а именно с 25 по 28 ноября 2021 года, они взяли на себя ответственность вести посредническую роль между митингующими и властями. Рискуя жизнями, мы взяли на себя эту ответственность, потому что никто из представителей местных властей и силовых структур не вышел к народу и не стал его успокаивать. Ни председатели махалей, городов и районов, ни руководство области, ни депутаты, ни силовые структуры, заявили гражданские активисты. По их словам, целью обращения является сохранение мира и стабильности в области и в стране в целом, и просят главу государства взять под контроль ситуацию в Гбао. Представители группы 44 отмечают, что они всегда разделяли миротворческую политику президента, и несмотря на все сложности, которые существуют в области, а именно высокие цены на продовольствие, низкий уровень жизни и высокий уровень безработицы, при наличии самых худших дорог в стране, они всегда достойно и с терпением все это переносили. Но когда силовые структуры среди белого дня без всяких причин открывают огонь по мирным жителям, терпение и толерантность отступают. А как вы относитесь к такой позиции активистов? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. По их словам, местные власти и силовые структуры, спекулируя чувствами населения, провоцируют их, что может привести к подрыву мира и стабильности, которое глава государства Эмомали Рахмон добивался дорогой ценой. Мир и спокойствие страны и народа – это ценности, которые вы, лидер нации и основоположник мира и национального единства, уважаемый президент, добились своей преданностью и самопожертвованием. Принести мир таджикскому народу не было легким делом, но вы, уважаемый президент, восстановили мир. Однако сохранение мира еще сложнее. В данный момент государственные органы и силовые структуры в Гбао делают все, чтобы мир и спокойствие по всей стране были нарушены, отмечают активисты. По их словам, на ежедневных собраниях местных органов власти все руководители городов и районов наводят на население страх и подталкивают людей к эмоциям. Руководители госструктур выступают по телевидению и делают провокационные выступления. У многих людей пожилого возраста на фоне этого повышается артериальное давление. Кто-то лишается работы, а кто-то подвергается нареканию населения за свое выступление. Если посмотреть передачи и программы других телевизионных каналов, то можно увидеть, что уже идет обсуждение 4-й национальной инициативы по развитию промышленности в стране, которую вы приняли. В частности, речь идет о строительстве десятков промышленных предприятий, в то время как по местному каналу говорится только о преступности и о сборе оружия. Так, председатель области Алишер Мирзанаботов в ходе своего выступления на итоговом годовом собрании заявил, что за 10 месяцев прошлого года у населения было изъято 322 огнестрельных оружия, в частности 34 автомата Калашникова, 2 гранатомета, 4 миномета, 63 пистолета и тому подобное. Но при этом неизвестно, кому они принадлежали. Мы о них ничего не знаем, отмечают они. Это второе обращение представителей группы 44 на имя руководства страны. Первое видео было опубликовано 20 декабря, в котором они обращались к главе Верхней палаты парламента Рустаму Эмомали. В нем они также говорили о том, что действия органов местной власти и силового блока в Гбао направлены на дестабилизацию ситуации в области и в стране. Ответа от Рустама Эмомали до сих пор не было. Между тем, как сообщает информационный портал Памир Дальи Ньюс, в Хороге возобновилось следствие по делу гибели Зюйбекова. Как сообщает
сообщали ранее наши источники, следствие было временно приостановлено в связи с отчетным периодом, когда представителям Генпрокуратуры нужно было вернуться в центр и сдать отчетность. Но сейчас вроде идет какое-то разбирательство. На фоне всего происходящего хоть какое-то это уже достижение. А как вы относитесь к ситуации в Гбау и как вы думаете, как ее можно решить и как должны это сделать? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!